покажите. Да нет там ничего. Покажите. Я уверена, что есть. Ну, Вот пристала. Ну что, довольна? что-то не очень похоже на Грааль. Да. Скоро буду. Что тебе надо? Какими друзьями? Слушай, ты меня использовал. Да? Вот как. Значит, ты мне не врал, а я просто тебя неправильно поняла. Вернуть тебе твой свитер? Ты не представляешь, как я хочу тебя убить. Так что? И тебе привет. Я специально задержался. Ты все равно умудрилась опоздать. Никто не сорвался, я тебя взять не могу. Черт, Андрей. Я знаю, что я много пропустила.
меня было очень непростое время. Я понимаю твое непростое время, но ты тоже должна понять, что этот турнир для нас очень важный. Я ничего не могу сделать. Я приду на этот долбанный турнир, даже если ты против. Марина, тебе нужно реально смотреть на вещи. Не в этот раз. Я и турнир из-за него пропущу. Как глупо. Думаешь, я хотел учить людей стрелять? Я на режиссера учился. Закончил университет. Нужно было зарабатывать на жизнь. Вот и занимался банальными вещами. В принципе, тем, что лучше всего умею. Хотя не смертельный. Но почему этот турнир для тебя так важен? Больше ничего нет. Не все складывается, как мы хотим. Не жди, что я еще когда-нибудь приду.
Успокойся. Стреляй. Да. Следующий? Через месяц? Но я не думаю, что... Хорошо, буду готовиться. Черт! Марина! Он слышал, как остальные толкуют о своем. Кто-то читал или пытался поспать. Они не заметили волшебства. Знаете, я никогда не видела, что вы что-то поймали. Я тоже. В чем тогда смысл? Просто я не спешу. На вашем месте я бы этого не делала. Так, Антон, стоп! Какого хрена посторонние на площадке? Да-да, Сергей Михайлович, сейчас все сделаю. Удивительное лицо. Какая потрясающая органичность. Нельзя ее упустить. Девушка, стойте. Вы не хотели бы сняться в моем фильме? Не хочу опаздывать.